ошейник появился, он светится она очень прикольненькая. Сидеть, сидеть. Молодец. Дай лапу, дай лапу, дай лапу. Молодец. Дай другую лапу. Молодец. Лежать, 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 лежать. Молодец. Умница. Встань, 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 встань. Танцуй. Молодец. Вот, ребят, вы увидели, как она выполняет все команды. Она очень маленькая. Такая мордашка прикольная. Когда мне папа ее подарил, то я сразу же заплакала. Мне было жалко ее, то, что где она вообще была. И как бы сейчас она хочет поиграть со мной в мячик. Да, Моня? Она тут нашла мячик. Да, кстати, у меня есть гироскутер. Я буду снимать попозже об гироскутере. Но пока что, смотрите, она умеет мячик переносить. Она очень любит играть в этот мячик. Именно в этот. Почему, не знаю. Много мячиков. Моня! Иди сюда. Неси мячик. Где твой мячик? Принеси мне мячик. На очень Давай, принеси мне мячик. Дай мячик. Ой, дай мячик. Иди сюда. Она любит убегать. Она любит, когда я с ней играюсь. Ребят, и считайте, покупать вам собаку. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, пишите в комментариях, какие видео мне для вас